Приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня мы с Ингой Лебегой записали эфир в формате встреч, душевных встреч у камина. И наша тема сегодняшней встречи — это эйджизм. Проблема на самом деле такая очень актуальная, провокативная. Мы буквально на днях созвонились, да, с Ингой и обсудили, что так важно общаться, да, так важно поддерживать друг друга, когда мы находимся в изоляции. Ну и изоляция связана с коронавирусом, а тема эйджизма тоже затронула именно людей старшего пожилого возраста. И как-то очень откликнулась мне эта тема. Почему? Потому что эйджизм сам по себе — это проблема, которая связана с дискриминацией людей старшего возраста. И сейчас мы столкнулись с вирусным эйджизмом, да, который именно направлен и в основном поражает людей пожилого старшего возраста. И в это время, наверное, важно, очень важно поддержать этих людей. И этот эфир наш направлен, это наша встреча направлена именно на то, чтобы поддержать людей 50 плюс в это непростое время. Ну и, безусловно, тему эйджизма мы сейчас затронем. Почему? Потому что Инга организовала одна из организаторов этого проекта. Да, она является вообще, несколько слов расскажу, Инга стилист. Она работает как с простыми людьми, так и с известными личностями шоу-бизнеса, такими как и Ирина Билык, и Коляденко, Ингочка, подсказывай, кто еще? Козловский, Козловский. Козловский, Алена Гребенюк, Соломея Ветвицкая. Да, ой, Да. замечательно. Видишь, сколько известных Мгм. людей сталкивались с твоим прикосновением, да, прикосновением твоего Да. творчества и твоего таланта. И буквально я передаю слово Инге для того, чтобы она рассказала, как родилась идея этого проекта, да, Мгм. что вы хотели вложить, да, создавая. И, безусловно, по ходу эфира мы вам покажем работы Инги и всех участников проекта. Ну и немножко поговорим на эту тему, актуальную, провокативную и очень важную сейчас. Передаю тебе слово. Да, спасибо. Во-первых, спасибо за приглашение на беседу, потому что это сейчас очень ценно общение, так как мы его ограничили только телефонным общением, нам не хватает соприкосновений друг с другом, и такая даже просто видеоконференция дает нам эту возможность. Плюс мы дарим эту возможность своим зрителям, которым, я надеюсь, будет интересна эта тема, которую мы сейчас поднимаем. Но, как ты уже сказала, что такое эйджизм? Это дискриминация по возрасту. Она распространяется как на молодых людей, которые еще не дозрели, так и на старших людей, которым в обществе уже отказано во многих и многих преференциях. В нашем государстве мы очень часто с этим сталкиваемся и встречаемся. Начиная от устройства на работу, я думаю, что 90% людей, женщин и мужчин столкнулись с тем, что после 40 очень сложно поменять работу, найти, если это с самого начала. В этой сфере большая проблема. Хотя непонятно, почему люди, имеющие большой опыт, знания накопленные, не пользуются спросом у работодателя. Непонятно. Также эйджизм имеет массу направлений, да, как ты говоришь, коронавирус, и тот эйджист, он выбирает людей пожилого возраста. Ну, это такое.
точно так же, как женщины сталкиваются с эйджизмом, выбор мужчин падает на более молодых женщин. Ну, правда же? Ну, Хотя они тоже не молодеют. Алло, вот. почему? Ты знаешь, Да. это И установки, где-то какие-то в нашем обществе установки, что быть успешным можно только молодым, красивым, зарабатывая много денег и в определенном возрасте. Это как стигмация общества называется, это установки общества, да, которые наша материальная привязанность к успеху, к достижениям формируют именно вот такие вот сценарии. да, ты знаешь, я вот хочу сказать, что такое общественное мнение и установка очень больно бьет по женской самооценке возрастной. И я с этим как стилист очень часто сталкиваюсь. Очень тяжело женщину переодеть в более красивые вещи, которые ей идут из-за ее установок и комплексов. Да? Ну, как бы в нашем обществе принято восхищаться и демонстрировать лишь юное тело, а женщинам за 40 уже как бы отведена роль иди на кухню, нянчи внуков, нечего тебе тут красоваться. Вот. И многие женщины принимают, они играют в эту игру. Согласна. Особенно, вот ты скажи, как психолог, это женщины, которые не ищут самореализации. Они в основном закрыли себя в этих стенах, и их реализация, как они считают, достаточно, это кухня, внуки, да, как немцы говорят, 3К, кухня, внуки, церковь, да, Мгм. вот. Ну, ты знаешь, Это мешает. у всех Мгм. на самом деле по-разному, но очень часто в обществе именно такие установки стоят, но скажу еще вот о чем, да, в тех условиях, в которые мы жили, да, в большинстве случаев женщине что нужно было, да, реализация как женщины ее когда? Когда она родила детей, Вышла она замуж, вышла вышла замуж, родила замуж. детей и Мгм. выполнила все, Да. все требования или все надежды, возложенные на нее родителями, да, и получается, что Мгм. там с момента вот 17-18 лет, когда она закончила школу, и ей нужно там выбирать профессию, и она чаще всего идет по стопам, которые направляют родители, потом она реализовывается в обществе, а думать о себе некогда, понимаешь? И получается, женщина в большинстве случаев там, до 40 лет, она находится в состоянии жертвы, выполнить эти обязательства, да, и Да, да. там перед родителями, перед обществом, и только уже там после 40, когда дети вырастают, у нее появляется и время, да, для себя, а что я, да, в этой жизни значу, как я Конечно, конечно. реализовалась, да, что для меня Мгм. важно вообще, где я в этом во всем, то есть я всю жизнь служила, отдавала, да, я была для мужа, я была для детей, я была для родителей, я социально реализовывалась, достигала каких-то невероятных результатов, Да, да, а где же да, я в это время? да, И да, очень да, да. часто, в большинстве случаев, конечно, у женщин в это время тоже кризис, да, кризис среднего возраста, он не только у мужчин бывает, он и у женщин бывает, Да. и это Он у тоже женщин очень ярко проявляется. очень ярко, да. И Мгм. для женщины точно так же в это время, она, наверное, именно после 40-50 лет, она реально начинает чувствовать что-то, понимать о себе, да, где я, что я, чувствовать свое тело, чувствовать себя, свои желания, чувствовать свои потребности. И этот проект, тот, который вы делаете, он удивительно, да, как раз отражает вот эти все потребности женщины. И я Да. восхищаюсь, очень благодарна. Я считаю, Спасибо, что это спасибо. такая миссия, знаешь, миссия, Социальная. да, глобальная даже миссия, которую Мгм. нужно
развивать, поддерживать. И эта миссия вот для меня, вот она, знаешь, вот она как-то еще соединена вот с этой ситуацией, которая происходит в мире, да. Вот для меня вот эта несправедливость, с одной стороны, почему, да, корона поражает именно пожилых, и так много, да, ну, на самом деле, вот если взять людей старшего возраста, они точно так же имеют право жить, как и те, которым 18, да, которым 25, которым 30. Кто-то реализует свою миссию, там, допустим, в 15 лет, да, и уходит из этой земли, а кому-то нужно и до 70 там дожить, чтобы реализовать свою миссию, да. И я, конечно, безусловно, очень вот переживаю за этих людей, потому что в этой группе очень много людей, наших родителей, да, наших близких людей, родственников, которые еще могут быть полезны и нужны людям. Да. Передаю тебе слово. Да, Вот, перебила тебя. ты знаешь, Знаешь, вот действительно вот от души идет, хочется это и говорить, и обсуждать, и поддерживать сейчас в это время людей. И мы видим, что так оно и происходит в обществе, да, если и многие помогают совершенно бескорыстно людям, да, и ваш проект — это тоже, знаешь, помощь для именно и поддержка, и помощь именно людям в этой категории. Я бы даже сказала, что наш проект это не столько там, это вдохновение для женщин старшей категории. Конечно. Да. Мы говорим о проекте антиэйджизм, который вы можете на моей страничке увидеть, и нас поддержал портал «За девочки». Написали мы очень интересную статью, что мы хотим им передать. Вот. Но прежде всего, вот я хочу сказать, что в этом проекте участвовали женщины возраста от 60 до 73. Да, такая идея проекта у нас давно уже была. Мы ее вынашивали, думали, мы не знали, где найти героинь этого проекта. И тут мы познакомились. Есть такая компания женщин, которая называет себя «Стильные бабочки». Если вы знаете, есть такое сообщество «Жизнелюб», вот. Ну, все, наверное, о нем знают, в гидропарке они находятся. Ты знаешь, да? Нет, я никогда не. Да, вот они из этого сообщества, они объединились, они очень активные, они участвуют в очень многих мероприятиях, вплоть до показа мод. Представляешь, на неделе моды, да, они были как модели, вот, они снимают о себе клипы, они делают себе фотосессии, и когда мы с ними встретились и предложили им подобный проект, они не очень-то, ну, как бы по ним, они сразу согласились. Во-первых, мне нравится, что они очень оптимистично настроен. Они сразу, Давай я буду показывать вот фото, и ты будешь рассказывать. Давай. Вот мне прям вот хочется уже показать, потому что мы подготовили, сделали демонстрацию, подготовили демонстрацию экрана, чтобы вы могли это все увидеть. Прям вот в прямом эфире. Да, вот это, вот они. Да, я буду комментировать. Это заглавная фотография женщин. Проект у нас в стиле ню. Мы сейчас показываем постеры, на которых написаны слоганы мотивирующие. Вот, давай следующую фотографию. Да. Вот, чтобы вы понимали, мы хотели... Цель нашего проекта, первое, это привлечь внимание к теме эйджизма в Украине, а второе, развеять общественные стереотипы в том, короче, о том, что женское тело с возрастом теряет свою красоту и привлекательность. Вот я думаю, что на этих фотографиях активно видно, насколько женщины красивы в своем зрелом возрасте. Потрясающе. Инга, вот сколько этой женщине лет? Вот скажи, пожалуйста. Вот это. Ты знаешь, я точно могу ошибаться, но ей около 60 лет. 60, может быть, там
с маленьким хвостиком. Потрясающе Вот. выглядит человек. Вот правда, да. Потрясающие волосы такие, посмотри. Конечно, Стройные. конечно. Потрясающе, да. Мы когда обдумывали этот проект и обсуждали референсы, вот дальше там будут фотографии, где мы референсы, как мы их делали с фотографом Тришей. Так вот, я старалась, чтобы готовая картинка выглядела тактично по отношению к женщине и не пошло. Вот хотелось донести концепцию, листай вот дальше, листай, что это не просто, вот это как раз референс, вот смотри, это да, это референс, это фотография женщины, которая к нам... Потому что не все могут понять, что такое референс. Да. Это подготовка, ну, это такая внутренняя, так сказать, работа стилиста и фотографа над образом. Это, ну, как мудборд, да, мы готовим, что мы хотим передать в фотографии. Вы видите рисунок, сделанный в карандаше, в позе, в использовании аксессуаров, еще в чем-то. Вот этой женщины. Мы подбирали аксессуары, прически, мейкап. Листай дальше, возможно, будет как раз фотография, да, где вот уже готовая. Ее, да, вот это ее вот эта женщина, да, вот она на фотографии, смотрите, насколько она изменилась. Вот, потому что мы старались внести все современные тенденции в прическе, в аксессуаре, в мейкапе. Насколько интересна эта женщина, а ей 60. Ну, понимаете? Потрясающе. Давайте дальше. Да, давай дальше. Вот эта женщина, Ирина, да, она лидер этой группы, это видно по характеру фотографий. Вот, когда мы ей показали референс, если ты его там найдешь, можешь его включить, этот референс. Дальше дойдем, наверное. Дальше, да. Мы встретились с участницами и показывали, какие мы нарисовали референсы. Там с использованием аксессуаров, каких-то предметов. Вот здесь использован куб, на котором она сидит, и фатин, которым мы закрыли всякие такие зыбкие части тела. Все от этого образа женщины были в смятении, никто не хотел соглашаться. Она говорит, ну, так как я лидер организации, я этот образ беру на себя. Вот. Посмотри, как она его воплотила. И слоган, который написан на постере, никому ничего не доказывает, просто делай, что хочется. Правда, вот он характеризует это. Давай дальше. О чем я говорила, да, о реализации своих желаний, не смотреть на общество, не думать, что тебе подумают, тебе это нравится, тебе это в кайф, делай это, да? Да, делай это, правильно, конечно. Так, вот какой прекрасный. Смотри, какой нежный образ, какой нежный. И я так горда, что каждая участница, понимаете, вот это женщины, они зрелые, мудрые и наполненные. Но это даже, пусть как это ни звучит, даже на голых фотографиях это видно. Это не выглядит пошло. Посмотрите, да, как они себя преподносят, как они правильно подают себя. Кто смело с вызовом, кто нежно и трогательно, кто с достоинством и с элегантностью. Но одно восхищение. Одно восхищение этими женщинами. Каждая из женщин на фотографии, она со своим характером. Однозначно, да, это чувствуется, это видно. У каждой свой характер, своя особая изюминка. Так, и еще один референс, да, кажется, у нас остался. Да, у нас был референс. Ага. Ну, чуть-чуть потерял. Вот этот, кажется, да, вот он. Да, вот этот референс вот той предыдущей женщины, которая сидела на кубе, лидера. Вот да? это она, фактически вот это она сейчас, вот она на большом экране у меня сохранена. Да, вот это она, да. Вот она, да. Вот. Просто вот как идет работа над образом. Вот здесь немножко приоткрываю кухню своей работы, что женщина в жизни... Вот она, да. Что наша миссия, как стилиста, так и фотографа, вытянуть из женщины ее внутренний настрой, ее характер.
Но ведь правда же это передается, вот правда же это Конечно, видно в этой передается, женщине. да, да, Видно, что она лидер, видно, что она неутомимая, что она веселая, что она подрывная. да. Но как не восхищаться такими женщинами? Я восхищаюсь и женщинами, и на самом деле тем, что вы сделали, потому что это реальный вызов, это и вызов, и поддержка. Ну, ты видишь, я не только о том, что это вызов, я, с другой стороны, однозначно вижу в этом невероятную поддержку для таких людей. Я Мгм. горжусь, да, тем, что эти люди могут себе это позволить. Я горжусь тем, что вы взяли на себя такую миссию и тоже сделали этот вызов. И мне, ты знаешь, очень хочется поддержать вас. И вот, в принципе, этот эфир и направлен на то, чтобы поддержать ваш проект. И я видела в Фейсбуке, А ты делала... можешь включить мое изображение? Да, Меня нет конечно, сейчас сейчас на я экране. возвращаюсь. Ага, Мгм. да. О, спасибо. Вот, А то у меня да. нет диалога. Я видела, что ты Мгм. в Фейсбуке делала такой небольшой флешмоб, да, в поддержку именно... как правильно называется проект? Скажи, вот как он? Антиэйджизм. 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 Мгм. Да, А, да. То есть можно сделать отдельно флешмоб такой по поддержке вашего проекта, и это с одной стороны, с другой стороны, я бы хотела тебе, да, предложить такой небольшой флешмоб, либо мы отдельно можем его сделать, либо объединиться, флешмоб в поддержку людей старшего возраста, да, можем назвать его антиэйджизм, и плюс поддержи зрелого, ну, подумаем, как еще назвать, да, Да, здесь надо, да, здесь да. красиво нужно. Э, Ну да, вот Да, это, мне бы хотелось, чтобы вот этот флешмоб наш да, был, ну, не констатирующий факт, что вот да, люди пожилые, такие да. бедные сидят, им так всё плохо, а наоборот Конечно, поддерживающий и конечно. поднимающий их дух, Вдохновляющий, вдохновляющий. да. Да, Так и я ж вдохновляющий. тоже хочу параллельно, да, предложить соединить ваш флешмоб с каким-то флешмобом, где мы поддержим вот людей именно пожилого возраста, да, или как правильно, как Да, зрелого возраста, да, которые сейчас находятся да. в группе риска, да, потому что вот сейчас я вижу актуальность этого, да, что Мгм. им важна эта поддержка сейчас именно, да, у каждого из нас есть там мама, есть близкие люди, есть родные, мы можем просто совместить эти фотографии и добавить каждый, да, флешмоб может кто-то добавить фото своих родных, да, и продолжать Мгм. эту миссию и развивать направление и антиэйджизма, с одной стороны, и поддержки людей зрелого возраста. Вот, Наташа, смотри, я, хочу Да, добавить, что конечно. Да, что вот несмотря на провокационность проекта, Да, да, потому что мы получили очень много комментариев, ну, о том, что что это тут старые бабушки, что там мы ага, на них должны смотреть, это типа ага, неэстетично и так далее. Вот, и я хочу подчеркнуть на большой социальной значимости этого проекта для женщин всех возрастов, конечно, потому что все там будем, знаете, как говорится, конечно. мы все взрослеем, Да, и мы все, ну, как бы рано или поздно будем в этой группе. да, Вот. безусловно, Тем более в Украине этот вопрос вот таким образом в виде проекта поднимается впервые. мгм, Очень во многих странах в Европе и в Америке я видела такие мгм, фотосессии, но они были немножечко не социально направленные. мгм. Вот. А, Я хочу сказать, что у нас планируется продолжение этого проекта. Отлично, Да, замечательно. мы хотим отснять вторую часть с героями разных статусов.
разных возрастов и, возможно, разных полов. Возможно, мы привлечем и мужчин к этому проекту, потому что они тоже подвергаются эйджизму, тоже. Круто, слушай, вообще. Вот. И еще мы планируем, когда закончится карантин, и мы сможем выходить, и разрешат собрание, так сказать, мы планируем открыть выставку. Вот. И каждый желающий, Это кого эта фотовыставка тема... будет, да? Фотовыставка будет? Это будет фотовыставка, да, это будет фотовыставка. Мы пока разрабатываем, как это все будет происходить и где, кто будет наш партнер. Пока мы в процессе этой организации, но каждый желающий, кто нас хочет поддержать, наш проект, может купить вот такой мотивирующий постер. Там, ну, абсолютно небольшая цена. Первая фотка, да, мотивирующий пост? Я сейчас его покажу, чтобы, да? Постеры — это все фотографии, которые это мотивирующие мы смотрели, постеры, да, все. Вот. И в нашей общей, у нас есть общая страничка Tils Productions в Инстаграм, и мы хотели бы 10% от вырученных средств отдать в фонд Жизнелюба. Это тоже наша поддержка пожилым людям, поддержать их таким образом. Вот. Поэтому я считаю, что наш проект очень интересный, очень социальный, очень цепляющий, провокационный, и он первый в Украине. Мы очень этим гордимся. Ой, Инночка, я очень тебе благодарна за то, что ты рассказала о проекте, да, потому что моя миссия, да, вот сейчас как психолога больше поддержка людей, но наши цели, да, наши ценности в этом совпадают. Да, они совпали, и поэтому, когда у нас единые ценности, мы можем быть и эффективны, и успешны, и вдохновленные, и реализованы, да. Поэтому это очень важно, что здесь мы с тобой вибрируем на одной частоте. Волне. Да, на одной волне. И еще буквально пару слов, да, еще скажу, почему эта проблема так актуальна по поводу отрицания старых людей, да, потому что мы чаще всего мы боимся смерти, да, то есть у нас старость связана с чем? Она связана со смертью, и автоматически, подсознательно человек воспринимает старость как угрозу, да, внутренний страх. И вот это уже, мы даже этого не осознаем, на уровне подсознания, получается, идет вытеснение, отрицание старости, да. И у нас же никто особо не учил, да, что, ну, есть как бы такие традиции, уважать старость, да, есть там в каждой семье какие-то свои традиции, но не везде они передаются. А старость на самом деле, это, знаешь, это часть жизни человека, как и любая часть жизни человека, да, старость это тоже как детство, как молодость. Как молодость, как зрелость, да, и точно так же и старость. В старости есть свои прелести, свои бенефиты, свои плоды, да, то есть в этом возрасте мы что? Мы собираем урожай, у каждого он разный, у кого-то это дети, да, этот урожай, у кого-то это его проект, это его работа, у кого-то это какие-то книги, да, его достижения, у кого-то это внуки и большущая семья, у кого-то достижения в бизнесе и его бизнес-проектов. Все, у всех по-разному, но это время собирания урожая, да, и это время проживания, это, знаешь, прожить его достойно, красиво, в любви к себе, в принятии, да, этого процесса самым лучшим для себя образом. И это то, что вы сейчас сделали, да, этим проектом показали, что принятие и любовь к себе, и любовь вообще, она существует в любом возрасте, да, и сексуальность, и красота женского тела. Конечно. И это же прекрасно, да, на самом деле. Мы так много и часто вытесняем, отрицаем это из своей жизни, а на самом деле
это красиво. И вот, в общем-то, я буду поддерживать, да, у себя на страничках ваш проект. Спасибо. И, соответственно, тоже предлагаю всех присоединиться и поддержать всех людей старшего возраста, которые сейчас в это кризисное время оказались в такой непростой, сложной и опасной ситуации. Да. Вот такие наши миссии, они объединяются, и я благодарна тебе, что ты сегодня пришла посидеть у моего... У камина. Да. Я жду времени, когда мы это сделаем. Вживую это сможем сделать. Я тоже очень Да. надеюсь. Вот. Да. Ну и благодарю тебя за сегодня. Спасибо. Да. Спасибо. Все, солнышко, прощай и до следующих встреч. Угу. Угу. Все, ты закрыла? Нет. Нет. Сейчас.